У вас була можливість поставити запитання на брифінгу. Ви нею не скористалися. А ми в гості прийшли. Це власність, будь Пожалуйста, вийдіть, зб'яється. Хело! Доброго дня. Доброго, ми вам телефонували. Элитная недвижимость для молодых депутатов. На нас в Верховной Раде очень много чудес происходит. Как борец с коррупцией Сергей Лещенко сам оказался в центре квартирного скандала. У Что это за Альфонс? Брехун и... Импотент. И как вслед за Лещенком в центре другого квартирного скандала оказывается его бывшая гражданская жена и коллега по парламенту Светлана Залещук. Светлана, who? No. Светлана Залищук. Кто спонсирует дорогие покупки для Светланы Залищук? И какая загадочная женщина помогала купить квартиру Сергею Лещенко? Сегодня в секретных материалах вы узнаете все тайны квартирного альянса Лещенко-Залищук. Я бы на сегодня хотела поставить крапку. Бедные – это те, кто долучені до всех головних схем в цій державі. Знакомьтесь, Светлана Залищук. В прошлом журналист и общественный деятель. И уже два года как депутат. Можно я вам нагадаю, кто такой Сергей Лещенко? Она бывшая гражданская жена депутата и журналиста Сергея Лещенко, который недавно погорел на покупке элитной квартиры. Светлана, видимо, решила не отставать передовая еврооптимистка, Нардеп Светлана Залищук на зло всем казнокрадам еще два года назад обзавелась не менее жирным жильем, чем у однопартийца по демальянсу Сера Лещенко. Квартира в сердце столицы площадью 158 квадратных метров, вероятно, обошлась Светлане приблизительно в 500 тысяч долларов. Квартира за 500 тысяч долларов. Вам не послышалось, а это 13 миллионов гривен. Гнездышко на 160 квадратов в самом центре столицы. Громадянин Залищук э, на передодне выборе 2014 года купила квартиру. Бывший коллега Залещук – журналист Всеволод Филимоненко. На своей странице в Фейсбук утверждает, что Светлана Залищук намеренно нахимичила с декларациями о покупке этой самой квартиры еще два года назад. Подавая в 2014 году декларацию за 2013, Залищук решила подстраховаться и внесла в документ заведомо ложные данные о наличии недвижимого имущества, указав, что еще в 2013 в ее собственности находилась не одна квартира, а две площадью 41 и 158 метров. Известный блогер и политический обозреватель Александр Аронец решил сам провести расследование и перепроверить информацию, облетевшую сеть. Я подал запит також. И информация подтвердилась. Бо ее мета, очевидно, приховать купівлю этой квартиры в 2014 году. Она внесла эту квартиру в декларацию за 2013 год. Но откуда у молодого 30-летнего депутата Залищук, которая никогда не занималась бизнесом, накопилась такая сумма? 600 тисяч доларів це нереально зібрати. Це треба працювати років 20. Секретний матеріал рішили найти Заліщук і лічно узнати у неї всі деталі. Ми починаємо свої поїски в домі, де і прикупила собі квартирку Світлана Заліщук. Это и есть тот самый дом, где купила квартиру за 13 миллионов гривен депутат Светлана Залищук. Идем в гости. <music> Уютный чистый подъезд, картины на стенах, дорогие двери у соседей, а из окна подъезда видно элитные иномарки. Сразу понятно, здесь живут не бедняки. А скажи, пожалуйста, это 15-я квартира? Да. А кто здесь живет? Расскажите. Да еще пока делаем. Кто будет жить? Да. Но есть человек. Винтовая лестница на второй этаж панорамные окна и очень много места. Это первое, что бросается нам в глаза. Здесь, в просторной двухэтажной квартире за до сих пор идет ремонт. И еще ничего не готово. Ведь ремонт в такой квартире потянет как минимум треть, а то и половину от ее стоимости, а это 5-6 миллионов гривен. По винтовой лестнице к нам спускается мужчина и сразу нас выгоняет. Это частная собственность. Пожалуйста, выйдите с дверь. А скажите, а Светлана появляется здесь? Да. Появляется? А как ее можно застать здесь? Вы созвонитесь с ней и договоритесь на встречу. Но на наши звонки Светлана упорно не отвечает. И созвониться с ней, как нам посоветовал мужчина с лестницы, к сожалению, не выходит. А мы к вам на чай приехали, а вас нет. Поэтому продолжаем наши поиски по второму адресу в еще одной квартире Светланы. Эту квартиру Светлана Залищук тоже указала в своей декларации. Она якобы была у нее в ипотеке. Залищук мы не застали здесь, но соседи подтверждают, ее здесь видели. А кто, кто там живет? Девушка живет. Блондинка. Да, да, да. Светлана. Да. И только мы переговорили с соседкой, как из лифта появляется темнокожий мужчина. Питаємося его, но на контакт з нами он упорно не йде. Світлана. Хене Світлана. Світлана Заліщук. А вот і Світлана. О, хеллоу. Доброго дня. <laughs> Доброго ми вам телефонували. Сначала задаємо головний питання. Ми з громадянським моїм чоловіком. Орто на мене до купили квартиру. Но темнокожий спутник Светланы Залищук вообще не похож на ее гражданского мужа, Мортона Энберга. Интересно, кто же это? Это человек, это ваш человек, который помогал купить эту квартиру. Пропрошу, какой человек? Вот этот. Нет? Это ваш сосед просто, да? Э, ну... Э... Светлана явно нервничает и не знает, что нам сказать. Это имеет какое-то отношение к моей ситуации? И действительно, квартирный вопрос нас интересует значительно больше. И тут все запутано. Всю квартиру купили 13 Яку? На 14, На в 14, 14 Так. А в 14 вот декларация за 2013 год. И эта квартира уже здесь вписана. В в той период вы еще в с Значит, стосунки пропонулись два года тому. То есть мы разошлись с Сергеем в 2014 -м. Ну два года назад это был четырнадцатый год. Снова не Я прошу, я вижу, что это вообще некорректно. А дальше Светлана, чувствуя, что сейчас вопросов посыпется еще больше, решает быстренько с нами распрощаться. Я бы на самом деле поставила крапку, потому что у меня есть встреча. Но словам Светланы не все поверили. Человек все кидает, продает квартиру в Стокгольме. На Светланку, купляй на свое имя, мне не шкода тебе ничего. Извините, это каски. Далее не пропустите, как покупку квартиры в центре Киева прокомментирует сам гражданский муж Светланы Залищук. Это очень такая вопрос. И знает ли он темнокожего мужчину, с которым Светлана Залищук проводила встречу? Хуаю. Ой. слово запрошивается Сергей Лещенко. Доброго дня, друзья. Лещенко сделал себе имя на расследовании коррупционных схем чиновников. Добрый ранок. Ходил с рюкзаком за 50 долларов в бюджетном костюме. Теперь Лещенко хочет сам пожить по-богатому. Он купил квартиру на 200 квадратов за 7,5 миллионов гривен. Я не нашел какого-то бомжа, на кого записать эту квартиру. Я сам задекларировал. Все миллионы сразу сказал не его. Элитную недвижимость в историческом центре столицы Лещенку помогали купить двое. Гражданская жена и бывшая коллега. У нас в Верховной на Раде очень много чудес происходит. Он больше не любит Залещук. Теперь Сергей Лещенко влюбился заново. Я застрив женщину, которую я покахал. Это завидная невеста диджей. А по факту еще замужняя Анастасия Топольская. Позицию уже сделали, Анастасия? Нет. Вот в этом элитном новострое в исторической части Киева за миллионы гривен и купил себе квартиру Сергей Лещенко. Дом и квартира в нем. Квартира на 190 квадратов за 7,5 миллионов гривен. Вокруг дома все еще кипит работа. Красивый дорогой фасад, а внутри никакого ремонта. Нет. А, там без просто, кимнат, только просто... стены, а, стены, окна и двери. На ремонт лещенку придется раскошелиться отдельно. Секретные материалы специально поднялись в воздух, чтобы рассмотреть и увидеть сверху, почему именно этот район так полюбился депутату. Это место действительно в сердце Киева. Но где депутаты, главный борец с коррупцией, нашел такие деньги. У тієї дівчини позичив, тієї дівчини позичив. Що це за альфонс? Брехун. Блогер і журналіст Олександр Ранець уверен, що деньги на квартиру у Заліщук і Лещенка могли бути із одного і того ж істочника. Ці гроші запросто Світлана Заліщук позичила у Сергія Лещенка на 10 років. А Сергій Лещенко на 10 років позичив Костянтина Григоровича, російського олігарха. Секретний матеріал рішили зв'язатися з Сергієм Лещенком, щоб лично уточнити всі деталі у депутата. Пане Сергію, добрий день. А це вас трубуется один плюс один. Но отвечать на наши вопросы Сергей не настроен. Ладно, Ничего. Я приду в, эфир вас. в эфир? На следующий день мы еще раз попытались связаться с Лещенко, но выходить с нами на связь Сергей не захотел. Ему таки пришлось с нами поговорить через пару дней. Что ответит нам Сергей Лещенко, смотрите через пару минут. Борец с коррупцией Сергей Лещенко даже сам попросил проверить антикоррупционное бюро его и его покупку. А в НАБУ взяли и проверили. Я вдячный НАБУ за оперативную проверку. Долг в почти 4 миллиона гривен на 10 лет. Да еще и беспроцентно. Широкий жест Елены Притулы для Лещенко в НАБУ не оценили. Есть ряд порушений, Які ми вважаємо підпадають під ознаки адміністративного правопорушення пов'язаного з корупцією? Роговірку заки, які вкладений між паном Лещенком і притулою, адміністративне нарушення, а значить, только штраф в набу смакліра смотрить в покупці квартири за мільйони. это. Коли набу заявляє про те, що влащенка все нормально, ну потрібно також напевно задати питання: а чи набу не виконує ту ж саму місію? що виконує Лещенко в цій Верховній Раді? Секретные материалы решили поинтересоваться и у других коллег Сергея по парламенту. Кому из них одалживали такие суммы? Да еще и на 10 лет без процентов. Вам позычало и без кого 100 тысяч долларов? да. 10 рублей? Не, выше Максимум на месяц. Вам так одалживали деньги без процентов? И мне как-то чудеса со мной не случаются. Я позычаю в своем жизни разные суммы кошек. Без Не буває без відсотку. Ну, як, як я мог позичати? Я там другим давав, але сам не позичав. Ну Лещенку повезло йому одолжили. Но за щедру женську допомогу йому теж пришлось заплатити репутацією. У діє дівчини позичив діє дівчини, позичив. Що це за альфонс? Но оказывается, с квартиры депутату помогли не две женщины, а три. В разгар скандала внезапно появляется богатая мама молодого депутата, о которой он почему-то постеснялся упомянуть в самом начале. 77 тысяч долларов США, что эквивалентно 1 миллиона 298 тысячам, это снято э, кошти с рахунку с депозитов, которые оформлены на имя матери Лещенко, Лещенко Татьяны Яковлевны. Гражданская жена диджея Анастасия Топольская вложила в квартиру всего 150 тысяч гривен, а вот мама целых 2 миллиона гривен. Как можно взагалі, ну, знаете, там, Альфонс? Выходит, действительно не Альфонс. Ему просто повезло с мамой. Сергей проживает вместе с мамой. Это мило. Секретный материал решили спросить про маму у самого Лещенко после его же пресс-конференции. Баласерийская плаказа разве выживет с матерью? Но разговаривать с нами Лещенко не настроен. У вас была возможность поставить запитание на бритье. Но ну, она распоряжается его депозитами. Это тоже прекрасно. Так душевно. Вот в этом доме и был до недавнего прописан Сергей Лещенко. Спасибо. В этой квартире на втором этаже ему принадлежала только треть. Теперь здесь он не живет, но здесь осталась жить мама. А скажите, а в четвертой квартире у вас живет Сергей Лещенко еще? Нет, он там уже не живет. Не живет? Ну, жил, да? Жил. Там его мама одна живет. Любительница орхидей, мама Сергея сейчас пенсионерка. По нашей информации, до выхода на пенсию Тамара Яковлевна трудилась в центре занятости. Но как ей удалось накопить десятки тысяч долларов на госслужбе? Действительно загадка. Теперь детективы антикоррупционного бюро займутся проверкой еще одного депутата и его покупки, а именно квартиры за 13 миллионов гривен в центре столицы Светланы Залищук. Я уже Десяток лет занимаюсь журналистской деятельностью. И на Квартиру 158 квадратов на Софиевке никак не насобирал, к сожалению. Блогер и журналист Всеволод Филимоненко знаком с Светланой уже давно. Они в свое время работали в общественной организации «Честно». Светлана реализовывала разного рода проекты которые финансировались за счет европейских и американских доноров. Да, разные были проекты и на 10, и на 20, и на 100 тысяч долларов. И Светлана, вспоминает все Всеволода, в честно, не совсем честно. Делала вид, что она выявляет нечестных депутатов и вносили не совсем честно данные в этот чеснометр. Поэтому в честную покупку элитной квартиры журналист не верит. Ну, может быть, на квартиру в Завшкове и можно заработать а в ли. Сама же Светлана Залищук неделю назад заверила нас, что квартиру еще в 2014 году ей помогал купить ее гражданский муж. С моим человеком может, на купила квартиру. Но в декларации за 2014 Светланы Залищук вписана только квартира. О а гражданском муже, который проспонсировал новую недвижимость в 2014 почему-то ни слова. Это очень интересное питание. Знакомьтесь, Мортен Энберг, глава офиса Совета Европы в Украине и гражданский муж Светланы Залищук. Для меня это, это, это не важно тут жить. Секретные материалы решили спросить о покупке квартиры в центре Киева лично у Мортена Энберга. Но на наши звонки господин Энберг не отвечал и лишь присылал нам смски. Sorry, I can't talk right now. Мы отправили официальный запрос в офис Совета Европы в Украине, и уже на следующий день нам ответили и лично сам Мортен Энберг. Спасибо за ваш запрос. Светлана уже это комментировала, и мне нечего добавить. Мои декларации публичны. Нашим коллегам-журналистам таки удалось заглянуть в эти открытые шведские реестры. Оказывается, в 2014 году Мортен Энберг задекларировал почти 700 тысяч шведских крон. А это 80-90 тысяч долларов. При этом ему нужно было еще на что-то жить. К тому же ни о каких переводах крупных сумм в Украину и тем более о денежных подарках Энбергам в Швеции не слышали. Ой, э... А пока Набу собирается приступить к проверке, в квартире у Светланы вовсю кипит ремонт. Помните этого мужчину, когда он, увидев нас в квартире Светланы, быстренько выпроводил нас за двери? Частная собственность, пожалуйста, выйдите из двери. Именно он контролирует здесь весь рабочий процесс. И этот человек не случайный. По нашей информации, это родной брат Светланы, бизнесмен Владимир. И бизнес у него тоже не случайный строительный. Он торгует деревом, строительными материалами, поэтому помогает сестре сэкономить. Ведь, судя из ее декларации, ремонт она тоже делает за счет гражданского мужа. У нас в Верховной Радио очень много чудес происходит. Если гражданским мужем называют одного, то появляется под другой своей квартирой вместе с другим человеком. Мы решили спросить у гражданского мужа Светланы Мортона Энберга, состоят ли они в отношениях со Светланой до сих пор, и знает ли он, с каким темнокожим мужчиной встречалась его гражданская жена. Это человек, это ваш человек, который помогал купить эту квартиру? Нет. Это ваш сосед просто, да? Ну,